ВОЗ наземный роботизированный комплекс впервые выходит на испытания. Прототип изначально задумывался как средство для эвакуации раненых, а также доставки боеприпасов и продуктов на позиции. Борт закрыли. И поехали. Меня. Куда здесь? После полугода усовершенствования изобретатели решили усложнить разработку и создали амфибию. Нам потрібно. Приблизно 20 км дальність його руху на одному заряду батареї. До 20 км швидкість руху. Він має плавати, він має нести корисну вагу близько 200 кг. По задумке изобретателей, роботизированная платформа при заезде с берега в воду автоматически переключается на бортовой двигатель. Управление может осуществляться как дистанционно, так и механизмом на борту. Реализовать можем через FPV, можем реализовать там э, по навигации, можем реализовать будь-будь что. Он будет самостоятельно рухатись, самостоятельно допомагати э, людині. Різні технології застосуємо для того, щоб він був максимально э, максимально автономный и максимально допоміжний. Разработчики платформы считают, что наиболее нужная она может стать именно там, где уничтожены переправы. Кроме эвакуации раненых и доставки грузов, ВОЗ можно будет использовать как платформу для РЭП и систем ведения огня. Он будет разрезнять перешкоди, сам их долати, сам их объезжать и будет работать как помощник, помощник солдату. Тобто солдату не потрібно його буде вести з пульта, а він буде сам е, слідувати за ним. Тобто, ми і таку задачу на нього покладаємо. За іспитаннями дрона амфібії слідять і воєннослужащі. Олег говорить, ці на многих направленнях фронту бойці нуждаються в таких системах. Многофункціональна платформа зможе спасти не одну жизнь. Ти тут якраз дрони такого типу, так враховуючи те, що Ее водни перешкоды и правила переправы зруйновані. то такие дроны-амфибии. Сейчас я фактично ще не застречал, он ловлю. Инженеры говорят, проведенными испытаниями довольны. Платформа показала, что все предусмотренные задачи она может выполнить. Дальше будут работать над усовершенствованием. Говорят, осталось внести небольшие коррективы. Наземный роботизированный комплекс прошел военную экспертизу. Отримали средний балл, это хороший балл, для который дает возможность подаваться там, скажем, на какие-то грантові програми. Тобто його визначили як как такий, який потрібний. Потр... Поэтому пока будет идти этот процесс, точную дату начала серийного производства разработчики не называют. Это прекрасно, это то, что я хотел. Ах, за внимание. Денис Филюк из Волынской области для телеканала Freedom. Лиманское направление. В этом лесу тренировки проходят бомберы, экипажи ударных беспилотников. Бойцы не ждут благоприятной погоды. Их задача удержать борт в небе даже при сильных порывах ветра. И при этом сбросить боеприпас и попасть в цель. Дрон дестабилизуется, ты намагаешься за рахунок керувания его стабилизовать, ветер заканчивается, и в этот момент снова, получается, снова доводится по-другому стабилизовать. И вот с цими поривами доводится регулярно бороться. Как на тренировках, так и на боевых вылетах бойцы для сбросов боеприпасов на цели стали использовать FPV-дроны, то есть одноразовые беспилотники. Говорят, такое решение на фронте эффективно. Залетает он, он FPV-дрон даже видали, и мавики у нас, боевые бригады, которые так само, как и мы, переходят на эту систему. Тобто, дрон, який долларов, він може бути то есть дрон, который стоит 500 долларов, он может быть многоразовым. То есть мы выполняем как полеты камикадзе, так и многоразовые идеи. Кроме FPV-дронов, ребята используют еще большие беспилотники. Недавно у них появился ночной бомбардировщик дрон Магура. Его, как и БПЛА, вампир россияне называют Бабой Егой и мгновенно прячутся при появлении первых звуков его приближения. Дрон многофункциональный и боевых задач у него много. Можна дистанційно мінувати, можна на враження скидати, можна провізію підвозити на е, піхотні позиції. Багато хлопців хвалять особи з піхоти кажуть, що їм набагато спокійніше працювати, коли працює помилка. То їм, їм спокійніше, тому що ми їх прикриємо. Ми там щось можемо їм привезти, а можемо противника відігнати від них і по різному бувало. Бойові часті для дронів бойці частично частічно самостоятельно. Нам показали, як із стаціонарної противотанкової міни при помощі ФПВ піві бліндажі противника. Беремо, розрізаємо пілочка. І тут, видно, бачите? Скільки їх там кусочків? Скочем це все закріпляємо. Батарейка крона, яка ініціює сам заряд. І відповідно, коли летить дрон, це йде на замикання, електроконтакт і відбувається вибух. Кой боеприпас саперы собирают за 15 минут. Для каждого боевого выезда бойцы берут с собой десятки таких взрывчаток. Солдаты говорят, обидно, когда в нужный момент боеприпас не взрывается. Но были случаи, когда и без детонации сброшенный снаряд поражал противника. Самое таки кумедное было, это, когда мы задние мины э остановили четырех людей противника, а другою міною, так сказать, добивали и просто забили его миной, она не взорвалась. Просто попали в него, и он и так и не встал. Бойца с позывным Десна называют вампирист. Уже почти год он совершает полеты на беспилотнике «Вампир». Говорит, всех пораженных целей уже и не вспомнить. Иногда, вылетая выполнять одно задание, бойцы сразу получают другое. И маршрут полета мгновенно меняется. Под Купянском был штурм противника, и нам сразу по координатах, по телефону коррегировались, скидались и успешно восстанавливали штурм. На закате солнца мы уезжаем с позиции 115-й отдельной механизированной бригады. Ночью у ребят очередной боевой выезд. И, соответственно, новые цели противника. Алена Грамова, Евгений Кармазин из Донецкой области для телеканала Freedom. Дроны стали одними из символов украинского сопротивления и технологичности современной войны. Наша страна стремительно наращивает темпы производства беспилотников. На вооружение ВСУ поступили первые украинские аналоги очень востребованного на фронте Мавика. О крылатых разведчиках смотрите далее в сюжете. Задача – слетать на озеро в семи километрах отсюда, повисеть и вернуться обратно. Павел с командой сегодня испытывают ЗУМ, отечественный разведывательный беспилотник. Вскоре он станет глазами украинских защитников на фронте. Этот аппарат способен находиться в воздухе около 40 минут и преодолевает расстояние до 15 километров. Предыдущая версия дрона – это был бомбер, который мы сейчас серийно производим. Собственно, на базе этого аппарата мы создали разведчик. Связь такая же, но камера больше и с лучшим ЗУМом. Разработчики уверяют, дрон может нести разведку даже под действием средств в радиоэлектронной борьбы и способен зависать в воздухе без GPS-навигации. В дроне есть функция визуальной диметрии. Если более простыми словами, это функция, позволяющая пилоту прекратить управление и дрон зависнет на месте. Также она позволяет лететь по определенной траектории, рисовать траекторию конкретного полета на карте или возвращаться по заданной траектории домой. Наш дрон намного превосходит Мавик, потому что он специально разработан, чтобы выдерживать сильные электромагнитные помехи. Сейчас беспилотник Зум на этапе кодификации со временем планируется его массовое производство для нужд украинских военных. Сейчас это сотни. И где-то весной мы выйдем на тысячи. Украинские инженеры трудятся над новыми разработками. Отечественный продукт станет альтернативой популярным китайским мавикам. По меньшей мере 10 частных компаний в стране уже разрабатывают разведывательные БПЛА. Задача производителей максимально наращивать объемы производства и оставлять те средства, которые выделяются на силы безопасности обороны, на закупку вооружений для них внутри нашего государства. Один производитель уже прошел кодификацию. Министерство обороны может закупать их продукт, а также поставлять нашим силам безопасности и обороны. Шмавик именно этот беспилотник прошел кодификацию. Больше сотни таких железных птичек уже помогают нашим бойцам выслеживать врага на нуле. Разработчики убеждены, разведчик оперативно-тактического уровня по своим техническим характеристикам лучше китайского Мавика. Он быстрее летает, он более устойчив к ветру, он имеет большее время полета большую дистанцию полета. Он устойчив к повреждениям. Он летает там, где не летает больше ничего. Ни один дрон не летает там, где летает шмавик. Таких дронов не хватает в зоне боевых действий. И было бы здорово, если бы их поскорее кодифицировали и закупили для ВСУ. Делятся военные. У нас не хватает, к сожалению, разведывательных дронов, именно сегмента «Мавик» собственного производства потому что закупать иностранные дроны все труднее, учитывая ограничения, которые вводят страны-производители.